Следователь Ирпенского отдела полиции, сторожук Иван Сергеевич, мы находимся в городе Ирпене по адресу улицы Достоевского, 1В. На линию 102 поступил вызов о том, что за этим адресом проводятся незаконные строительные работы. Следственная оперативная группа прибыла на место и обнаружили, что на данный момент на территории находится техника, которая выполняет подготовительные строительные работы. И, предоставившие документы, представитель хозяина предоставил документы на данные работы, в которых не было указано, что эти работы разрешены на данной территории. Поэтому на данный момент техника будет изъята до решения суда, о том, законно ли строительство или нет что застройщик говорит еще скажите? Э, ну, что он э, все законно делает, то есть что все официально дорогу прокладывают э, для того, чтобы техника могла подъезжать э, к их участку туда. Вот. Ну, на данный момент, то, что мы видим, э, скорее всего, был засыпан водоем. Непонятно, откуда появились э, асфальтные э, куски земли. Да, или... Там, вот, поэтому для того, чтобы вериться э, законно делается That's my